В общем, ребят, всем привет, с вами я, Shadow Арбузик, и да, я не только снимаю гейминги, я еще буду снимать вспомогательные, так сказать, видосики. В общем, я бы хотел рассказать, я пользуюсь таким приложением, как Bandicam, и во многих случаях бывает так, не знаю, кто-нибудь, если тоже играет из Майнкрафта и мой подписчик, бывает такое, что у тебя черный экран или нет звука. Ну, как видите, у меня и звук, и экран тоже будет. Значит, смотрите, что нам надо, чтобы настроить звук. Мы нажимаем в настройки, и... О, нет, это не то, Надо вот в эти вот настройки зайти. Тут надо поставить звуковое устройство по умолчанию, это вот тут вот. Оно у вас стоит по умолчанию, оно, по идее, должно стоять. И вы его так и оставляете, как бы. А тут вы должны выбрать, то есть, через что вы будете записывать. Сразу говорю, должен быть именно микрофон и название. Потому что если будет что-то другое, то звука не будет, просто-навсего. Вот, нажимаете ОК, идем дальше. Что сделать так, если, к примеру, у тебя нету картинки? Такое бывает, я вам сразу скажу. Просто смотрите, получается, я сейчас открою. Во-первых, вам надо ввести Windows, если это на версии 1. Windows у вас 1.10, ну, Windows 10, в общем, то тогда вы везунчики. Смотрите, что надо сделать. Вы дальше тут открываете в Bandicam, будет, вот тут у меня есть, Bandicam Bandfix, это папка, где вот все ваши эти ролики, да, я их тоже вот туда записывал. И, допустим, опять же, я возьму вот ролик вот этот вот, да. Вот этот вот ролик возьму, он, конечно, коротенький, но давайте нажмем открыть и... Вот, видите, у меня экран черный, ну, моргает и прочее другое. Это как бы плохо. И смотрите, что надо сделать. Вам надо просто вот этот вот файл перенести в это вот так вот. Дальше это все можно закрывать. И сейчас, видите, появляется нормальная картинка. И, ну, тут я просто еще микрофон не подключал, потому звука и нет. Вот так вот должно у вас все работать, по идее. В общем, надеюсь, чем-то, может быть, таким же, как я, как-то это поможет, потому что я сам с этим очень долго разбирался. Если у вас что-то не работает, то напишите в комментах. Я, может быть, попробую перезаснять. Вот. В общем, всем спасибо за просмотр. Если у вас это все заработало, то ставьте лайк. А я буду заканчивать.